Skål. Поступил вызов на пункт связи подразделения о том, что произошло возгорание по адресу 11 линия 91. По прибытию на место было организовано два звена ЭДЗС силами 4 ДПРЧ. Была произведена разведка, в ходе которой был обнаружен один пострадавший, который в дальнейшем был спасен и передан службе скорой помощи. И также было обнаружено чах пожара. Общая площадь пожара составила 50 метров квадратных. На ликвидацию пожара было задействовано 3 единицы техники и 12 человек личного состава. Причина пожара на данный момент устанавливается.